Институт Киевский, изменения до генплана, это работа, наверное, ну раз в 10 больше по объему, по площади и по площади. Выполнил за 400 тысяч. Группа сумских архитекторов Винтоняк, Кобыляков, Яченко, Беленко и кто там еще? Абра... Абрамец или как? Абрамец. Ну, неважно. Группа ихняя, да? За 800 ПДП центральной части. И теперь мы же еще за некачественно выполненную ими работу еще что-то должны доплачивать. И каждому 330. Поставить вопрос ребру. Или эта группа архитекторов дорабатывает ПДП, и мы его утверждаем на сессии. Бесплатно, конечно. Или эта группа не дорабатывает ПДП и мы его не утверждаем на сессии, но 800 тысяч, пожалуйста, верните в бюджет. Иначе я буду обращаться в прокуратуру и в другие правоохранительные органы. Это не, не, не ничего не запугивается, это, не, это это нормально, работа не сдана, или вы ее сдавайте, дорабатываете с учетом замечаний. Причем они были как по генплану 2002, я так понял, и 2012 одинаково.